Mercedes GLC приехал на осмотр подвески. Беспокоит стук с левой стороны. Сейчас мы его найдем. Смотрим подвеску. Смотрим наличие люфта в верхних рычагах. Люфта не обнаружено. Но я сейчас уже даже слышу, что снизу где-то есть люфт шаровый. Мы его сейчас найдем. Сейчас проверим. С правым верхним рычагом все супер. У нас никаких. Вот. Здесь мы можем увидеть на этом рычаге, на этой шаровой, люфт. Даже покачав колесо вниз, вверх, мы видим перемещение шара внутри корпуса.